Мої вітання глядачам телеканалу Рада в ефірі. Програма Власний погляд. Гість нашої студії сьогодні це президент всеукраїнської громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України Юрій Андреєв. Вітаюся! Найбільша техногенна катастрофа України сталася майже 28 років тому. От на сьогодні, на вашу думку, чи зробила Україна певні висновки з цієї трагедії на державному рівні? Ви знаєте, сожалению, не тільки Україна, а весь мір. Вообще не сделано никаких выводов. И подтверждением этому является тяжкая авария, которая, конечно же, в тысячи раз по своим масштабам, по активности, которая была выброшена в окружающую среду, слабее, чем Чернобыльская катастрофа, но авария на Фукусиме могло бы не быть. Если бы должным образом были проанализированы и ошибки, и позитивные меры, которые были приняты в ходе ликвидации аварии, чтобы к проектированию таких опасных объектов тоже были предъявлены дополнительные меры. Ведь посмотрите, что произошло на Фукусиме. Вода затопила нижние отметки станции. К сожалению, все атомные станции готовились на случай войны. И поэтому все системы безопасности, надежности, резервного питания были сосредоточены в подвалах, которые в первую очередь затапливаются. На Фукусиме это сделало цунами, в Чернобыле это из разорванных трубопроводов четвертого блока вода, а это десятки тысяч тонн воды, затопила подземная наша коммуникация. И у нас тоже авария распространялась на соседние блоки. Поэтому если бы выводы были сделаны, то на фукусиме, на, вообще-то на всех реакторах мира, э, должны быть предусмотрены резервное питание на незатопляемых отметках. К сожалению, ни одна атомная станция мира э, таких, такого резервного питания, электрического питания прежде всего, не имеет. Ведь э, что такое э, авария на Фукусиме и как ее можно было избежать? Каких-то 200 литров воды в сутки необходимо было, чтобы подпитывать реакторы, хранилище отработанного ядерного топлива, бассейны выдержки отработанного ядерного топлива. 200 литров. Это ведрами можно было бы принести. Тут э, систем не было, мало того, персонал, согласно инструкции, покинул станцию. Ну, точно так же по инструкциям и персонал Чернобыльской атомной станции должен был бы покинуть, но не покинул. Э, в результате авария на Чернобыльской станции, которая распространялась на другие блоки, потому что третий блок сразу был отключен. А вот э, второй блок был, э, сильно пострадал. Водой затопило подвалы, где находились кабельные галереи. Было утрачено резервное питание 6 кВт. Отключать блок было нельзя без работающих главных циркуляционных насосов, а питания у них не было. Но и оставлять блок в таком положении было нельзя, потому что он уже был так неуправляемый, и он бы и сам отключился в любой неподготовленный или неблагоприятный момент с более тяжкими последствиями. Поэтому персонал четвертого, вернее, второго энергоблока, э, я тоже присутствовал, на блочном сети был старшим инженером управления турбин. Э, правительственная комиссия была уже на месте. Нам дали команду отключить второй блок. Мы, правда, спросили, как нам посоветовали самим разработать программу отключения второго блока. Программа была подготовлена, но э, правительственная комиссия согласовала программу отключения аварийного второго блока, а он был в более аварийном положении, чем четвертый до взрыва, э, согласовала по телефону, который не шел на магнитофонную запись. То есть мы поняли, что э, там сидят подлецы, которые даже не взяли на себя ну, даже доли какой-то ответственности за происходящее. То есть если произойдет э, авария на втором блоке, она была достаточно гарантирована, то отвечать будем мы, вот эти четыре инженера. А академики, члены правительственной комиссии, вице-премьеры Совета министров Советского Союза, они бы остались в стороне страшные были события, но, к сожалению, вы знаете, мне не нравится, что до сих пор Чернобыльскую катастрофу показывают на самом таком примитивном уровне. Солдаты с лопатами, пожарные с бронспойтами, вертолеты с мешками, с песком. Хотя авария ликвидировалась на самом верхнем уровне науки, техники, технологий. И вот этого до сих пор нет. Это страшно, и выводов не делается, э, не сделаны из, ну такие даже проект, проектные изменения. Сделаны, правда, изменения в инструкции, в регламенты по эксплуатации атомных объектов и, прежде всего, атомных электростанций. Э, они были сделаны уже после аварии, то есть это можно назвать выводом. Э, ну и то, что на Фукусиме. В отличие от Советского Союза, на ликвидацию аварии были, было задействовано полторы-две тысячи человек. А у нас, как я сказал, миллион. Ну, почти миллион. 864 тысячи. С тем, чтобы в каждом ауле, в каждом селе, в станице, в городе э, все знали об ужасах э, Чернобыля. Хотя пользы э, от этих людей, которые так вот пассивно были переоблучены, Ну, не було ніякої. От, повертаючись до сьогодення, які ризики стоять перед атомною енергетикою в Україні? Зараз в Україні дуже така нестабільна ситуація, у яких регіонах, або у яких із 14 цих енергоблоків найбільша небезпека в Україні зберігається? Ну, Якщо у нас до сих пор существують нерозі бандитські которые поменяли там дубини пітикантропов. на автоматы Калашникова. Если в феврале вот этими мирно протестующими гражданами было захвачено здание Министерства энергетики Украины, вы представляете, что такое, если бы мирными дубинами были нанесены удары по пультам управления энергосистемой Украины. Это были бы сотни аварий в энергосетях на электростанциях и кроме того еще 4 атомные электростанции конечно же в должной мере э, пресечь вот такие э, нападения на атомные объекты на Чернобыльскую атомную станцию а там сотни э, ну почти 800 могильников и несколько могильников со средними и высокоактивными отходами радиоактивными что э, там, конечно, можно будет вот такие устроить грязные взрывы, когда и Плутоний, и Америций, и Уран э, будут разбросаны на сотни километров. Э, Мера, на мой взгляд, недостаточная. Э, тот батальон милиции, который охраняет станцию, он в основном сосредоточен внутри, а не по периметру станции обеспечить такую охрану не в состоянии. Ну и, на мой взгляд, не принимается в должном объеме меры по обеспечению безопасности нынешнего саркофага. Да, пытаются совершить строительство какого-то объекта укрытия, конфаймента, в котором условное название арка, Которая, к сожалению, носит временное назначение. Через каких-то 20-30 лет э, придется этот конфайнмент разбирать. Это тоже серьезные затраты. И принимать какие-то более радикальные меры по захоронению самого саркофага. Потому что самые главные опасности саркофага это топливо, которое находится внутри. Э, в разном состоянии. В пылеобразном в конгломератах расплавов, где бетон, металл, уран сплавились, появились такие слоновья ноги, появились даже новые минералы, неизвестные на Земле, да и в космосе еще пока не зафиксированы такие минералы. Если бы они не были искусственного происхождения, они и как рубины, и как сапфиры, эти минералы, и красного, и голубого такого цвета, жидкие радиоактивные отходы, которые находятся в подреакторных помещениях, в грунтовых водах, а фактически это рассолы солей трансурановых элементов, они пока не перерабатываются, потому что Украина не владеет такими технологиями, и на мой взгляд, для того, чтобы привести саркофаг в безопасное состояние, нет смысла тратить э, такие огромные средства на сооружение вот этого временного сооружения арка. А что необходимо работы? Э, более радикальные меры. Или же погрузить этот саркофаг глубоко под земли, в недра, откуда и доставали этот уран. Или же его засыпать грунтом, э, сделать какие-то штольни для контроля и обслуживания этого саркофага, э, сделать сверху гидроизоляцию и, возможно, даже покрыть ее чистой землей, и мы бы внутри страшной Чернобыльской пустыни могли бы получить э, зеленую площадку, абсолютно чистую такие проекты разрабатывались не за рубежом, потому что я еще раз говорю, эти проекты европейские, они убогие, они опасные, и сооружается этот саркофаг в условиях такого апартеида. Украинцы, которые строят вот этот конфаймент, получают 2-3 тысячи гривен, работая в опасных местах. Турки, которые редко появляются на этой площадке получает от 10 тысяч евро, а французы, руководители этого проекта, вообще не появляются там. Но получают 20-30 тысяч евро. То есть колонизируемые туземцы сооружают опасный объект, а колонизаторы живут отдельной, э, ну, будем говорить так, обеспеченной жизнью. Это противно, это гадко, потому что даже в Ираке, который был разбомблен странами НАТО, проекты восстановления экономики Ирака обсуждаются на конкурсах и тендерах иракским правительством. А у нас украинское правительство даже не участвует в обсуждении таких проектов. Да. Все решает Запад. Часу не так багато. Хотілося б ще розпитати вас саме а, про діяльність вашої організації, яку ви очолюєте, Союз Чорнобиль України. От які зараз головні задачі стоять перед організацією, і скільки людей вона об'єднує? Всього В Україні майже 2,5 мільйона людей, мільйони постраждали які Чорнобильської катастрофи. катастрофа в Союзі Чорнобиль України знаходяться в основному евакуйовані учасники ліквідації аварії, і незначитим числі. пострадавшее население, потому что они, знаете, так слабо себе представляют и масштабы катастрофы, и их долговременность. Общественная организация «Союз Чернобыль» вообще-то возникла в первый, во второй год после аварии. И причина была в том, что выводы правительства Советского Союза Причинах аварии сделала неверное, и авария могла повториться. И первая Чернобыльская организация была составлена из тех людей, ну, которые имели такую безупречную репутацию. Они не покинули станцию, они никуда не эвакуировались. Они хорошо знали, что происходило на станции, что было до аварии, что стало после. И, на сегодня какие главные задачи? А вот уже через несколько лет по всему Советскому Союзу возникли сотни общественных организаций, потому что масштабы катастрофы были занижены. Считалось, что только 22 человека погибли и 200 с чем-то человек переоблучились. А сотни тысяч участников ликвидации, миллионы граждан, которые живут на зараженных территориях дети, а их тоже миллионы, они не пострадали. Поэтому э, орган, была создана союзная организация от Львова до Владивостока, э, которая заставила э, правительство пересмотреть свои выводы, и появился первый закон о статусе граждан, э, пострадавших от Чернобыльской катастрофы. К сожалению, каждое правительство, в том числе украинские правительства, сразу перед собой ставили цель ликвидировать этот закон, ликвидировать социальную защиту чернобыльцев. Точно так же себя ведет и нынешнее правительство. Правительство Яценюка, Турчинова. Они тоже ликвидировали целый ряд жизненно важных программ, особенно это касается лечения онкобольных чернобыльцев ликвидировали программы строительства жилья, заморожили размеры социальных выплат, компенсаций, пенсий. То есть Союз Чернобыль по-прежнему обязан защищать этих людей, выводить их э, на протестное выступление акция, чтобы заставить власть думать головой. Вот что они все время думают о своих миллиардах, потому что каждая власть в Украине, к сожалению, от Мазепы До нинішньої власті всі ворують. Я вам дуже дякую за цю розмову. Спасибо. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був президент Всеукраїнської громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України Юрій Андреєв. Залишайтеся із парламентським далі буде. До сюди. Завтра, 28-ма річниця чорнобильської катастрофи, як сьогодні живуть ліквідатори та постраждалі, та яка зараз ситуація на АЕС? Про це будемо говорити з президентом громадської організації Союз Чорнобиль Україна Юрієм Андрієвим? Пане Юрію, доброго, доброго ранку! Ми всі пам'ятаємо ті протестні акції, які були якраз зі сторони чорнобильців проти політики уряду Азарова. Ви пам'ятаєте про? выплаты пильг. Угу. А вот яка зараз ситуация, тем более, после секвестрового бюджета, как раз повязана, возможно, его по уже нынешним правительством. Так, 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 еще до новой влады. Если быть э, точным, то э, в правительство Юлии Тимошенко изменило чернобыльское законодательство и э, резко ограничило размеры чернобыльских пенсий. А вот когда правительство Азарова попыталось продублировать действия правительства Тимошенко, Союз Чернобыль тогда был единственной организацией, потому что ограничивали права не только чернобыльцев. Но как раз пильговые категории населения часто подпадали под горячую Так дело в том, что попали все. Это и ветераны войны, и военные службы, и дети войны, и так далее, и так далее. Почти 14 миллионов человек. Но единственная организация на тот период выступила против Союз Чернобыля. И первый попал под серьезные удары. А вот дальше уже к Союзу Чернобыль начали примыкать другие организации, uh -huh. и прежде всего союз, украинский Союз ветеранов Афганистана. И тогда мы заставили правительство все-таки сесть за стол переговоров и начать обсуждать, что можно и что нельзя сделать. И тогда в конце концов были приняты. Разумные решения и о реставрации заработной платы, и пенсии увеличились в три с половиной раза. Но при этом прекратились выполняться решения судов. Потому что по решениям судов пенсии были ну, порядка 30 тысяч гривен, а компенсации были почти миллион гривен. То есть для того, чтобы удовлетворить одно решение суда, нужно было у 30 чернобыльцев забрать все. Это касалось вдов и сирот. И поэтому позиция Союза Чернобыль была такова. Или же выплачивать всем, как вот по решениям судов, или же предусмотреть в бюджете отдельную строку. Так, а что будет зараз? Что будет зараз Сейчас нынешнее правительство в лице Яценюка заявило о том, что правительство не намерено выполнять решения судов, потому что средств нет. Потому что это несколько бюджетов Украины нужно выплатить. Но одновременно с этим были полностью ликвидированы такие социально значимые и жизненно необходимые программы, как медицинские программы, лечение онкобольных чернобыльцев. Програма строїтельства жилья, причому не только для чорнобильців і для вітеранов ну, житлова програма це також окреме питання. Ми не будемо торкатися загалом. Житлове питання і програма і уряду і попереднього зокрема. Тим не менше, чи ви очікуєте на певні протестні акції цього разу після конечно, цього? Конечно не будуть. Сі час пока що ні коректив, которые би внесли в бюджет. И очень многие чернобыльцы, да и не только чернобыльцы, ветеранские организации, они находятся в таком заблуждении, что наконец-то пришла народная власть которая решит, поможет и сделает. Переубеждать нет необходимости. Для этого необходимо просто время, чтобы убедились, что не надо переубеждаться. Нет этой народной власти, нет перспектив, и их не будет. Но предупреждение правительству нынешнему мы уже направили, что негативно решаются проблемы детей Чернобыля, вдовы, сирот, Военнослужащих, которые участвовали в ликвидации аварии на Чернобыльской атомной станции, не индексируются пенсии. Почему-то для всего населения страны пенсии проиндексированы. А вот для военнослужащих... І для Чорнобильців, учасників ліквідації аварії, Пенсії остались на пріжнім. Тут уровне. ви знаєте, можна ще дуже багато чого говорити взагалі про індексацію Конечно. виплат. Я знаю, ви отримуєте інформацію про те, що відбувається на наших атомних електростанціях. Яка там зараз ситуація? Які проблеми залишилися? Яка ситуація, наприклад, із ну багатостраждальним укриттям над четвертим енергоблоком? Ну, Якщо можна лаконічно, так досить. То, что сооружается сейчас над саркофагом, это практически ненужное сооружение. Оно дорогостоящее, почти миллиард евро, даже можно сказать больше будет, потому что это пока только начало. Но дело в том, что это временное сооружение, оно не решает проблем. И когда нам придется решать радикально проблему, то ли захоронить окончательно, погрузить этот саркофаг куда-то глубоко под землю, или засыпать его и загерметизировать, оставить угу. какие-то штольни для его обслуживания и контроля. Но... Придется в этом случае этот, эту арку разбирать. А это будет стоить примерно столько же, сколько стоит ее сооружение. То есть это бессмысленная трата денег. И мало того, мы считаем, что то, что сооружается в зоне, сооружается вообще вопреки правам человека. Как бы зона апартеида. Украинцы строят опасный объект в опасных местах получают дозы облучения достаточно серьезные. Проект французский. Турки, которые занимают среднее звено управления, получают 10 тысяч евро, а украинцы 2 тысячи гривен. Пане Юрі, на жаль, это страшно. Це страшно и страшно, страшно и многих На самом деле, мы змушені прощаться. Хочется побажати не только витривалості и дуже а, высокого уровня уваги до безопасности нашего життя. Нехай так и будет. Дякую вам, что сегодня завітали до нас ранку. Спасибо.